по центральным проспектам столицы под дождем, с деревянной скрипкой в руке, с обезумевшим взглядом убийцы, человек изможденный идет налегке, провожая стальные витрины, еле сдерживая истерический смех, заостряет внимание он на машине, из которой вываливается ненавязчивый грех. После следует за неспящей природой в дневных сумерках, ожидая покой. Он кого-то любил больше Бога, так что в ушах до сих пор отбивает собой. Но к нему беспощадна стихия и бушует сопливый январь. Разворачиваясь посередине мира, начинает он танго свободы играть в предстоящий февраль. И притягивать вздохи прохожих, распечалью так клонит к земле. Он похож на переживших подлость, изнутри его боль крадется вовне. Эту музыку слышал весь город, этой ночью пронизан до слез. Одинокий человек, убогий, воин в схватке, проигравший любовь. И все громче смычок жмет на струны, ожидая минора в кульминации чувств. Так хотелось на время забыться в суе, при прощании обойтись без слов. Он свое отыграл до конца, до истомы, так любивший когда-то немые сердца, свою жизнь посвятивший рождению ноты, он сложил инструмент и упал на снегах.